Всем доброе утро. Лазаревская, какое у нас уже сегодня, 26 число. Про температуру воздуха пока ничего не скажу. Я не знаю, в машину не садился. Покажу вам, что творится вокруг да около. И какие тучки ходят у нас на небе. Кстати, вот буквально несколько минут назад прекратился дождь. До этого лил и лил. У меня есть желание, точнее было с утреца желание покатиться на пляж Одиссея, посмотреть, что там, но думаю, что скорее всего сегодня я схожу с утреца опять туда же в устье реки Цзюапсе, посмотрю, как там изменения есть какие-нибудь или нет. Тут больно интересен мне этот маршрут сегодня. Ну а пока меня отправили за хлебом. Только собрался выходить, говорит, иди хлеба купить сначала, а потом снимай. Но в целом лужи, смотрю, небольшие, хотя лило конкретно. Вот часиков 6, не переставая, практически шел дождь. Так, все, пойдемте, а то потом... Тучи, пасмурно и грустно. В горячем ключе затопило много-много домов, насколько я знаю. В новостях посмотрел. В районе Джугбы тоже селевые потоки сошли. Затруднено движение. В общем, сегодня в новостях мы узнаем много интересного. Точнее, неинтересного скорее. А там вот за заборчиком что-то строится. Что-то, ну, что я вам показывал. Давайте, там какой-то обнаружился плакат. Машинки проедут. Я сейчас подойду к плакату, посмотрю, может там что интересное нарисовано. Может там прям вообще какая-то новость, новинка. Ну, я посмотрел вот эти фотографии, вам на Дзене выставлял, кто смотрел. Интересно, фонтанчик, как мы говорили, из-под земли будет бить. Так, вот он, паспорт объекта. Ну, то, что я вам выставил, вот те же качельки, как в сквере Кирова. Вот он, фонтан нарисован. Ну, здесь чуть похуже. Срок окончания март 24 года. Товарищ Приходько, звоните, если что. Товарищу Приходько, если вдруг в марте 2024 года не будем наблюдать здесь красоту. Мне, кстати, ну, надеюсь, растительность оставят. В любом случае, тут все-таки это парк. Главная магнолия. Главная магнолия, товарищи. Вот такое вот утро. Уже открыто это как он. Ну как он? Пингвин открыт. Но сейчас он открыт для прохода просто. Само заведение не работает. В мае только откроется. Все, всем говорю пока. До новых встреч. Побежал за хлебом. Уж хоть я вам и сказал в прошлом ролике до свидания, а все равно здрасте. Мы-то до речки-то не доехали. Прокатимся, посмотрим, что вокруг, что да как. По-прежнему лужи. В одном из недавних роликов я вам показывал эту картинку, в принципе. Правда, тогда было посветлее, получше, поярче. Сейчас вот будет темно. Пасмурно. Что делать? Осень все-таки добралась до наших краев. Хотя по сравнению с тем, что я смотрю в новостях, опять же, у нас очень даже неплохо. Сейчас бортовой компьютер мой показывает автомобиля 14,5 градусов, то есть по факту плюс 14 градусов. Нормально. Я бы даже сказал, теплая зима. Тут не очень мне нравится этот поворот. Из-за него вечно кто-нибудь выходит. Либо люди, либо машины выезжают. Хотя в зимний период людей здесь очень даже немного. Еще меньше, чем на Колораж. Ветерок присутствует, судя по тому, что деревья качаются, слегка склоняются в нашу сторону, кстати. Как бы передавая вам свое почтение. Речка, то, что я вижу, вроде как да, слегка бушует, но не могу сказать точно сейчас, вот сильная или нет. Сейчас увидим все. Может быть, конечно, вам было интереснее посмотреть пляж санатория Одиссея, но думаю, что мы еще туда успеем в любом случае. Так, то ли это с деревьев капельки, то ли это все-таки дождик начинается. Я уже побаиваюсь малость. Ну ничего, зонтик-то у меня с собой, если что.
Нет, все-таки дождик начинается. Все-таки дождик. Я смотрю, капельки пошли. Тишина, спокойствие, никого, ни души, как говорится. Хотя есть одна собачья душа. Даже 3 собачьих души. А может быть даже 4. Как я вам уже говорил, снимаю с телефона. Так, зонтик с собой беру. На всякий. О, да тут ветерок нормальный. Может быть, не стоит зонтик брать. Не вижу капель дождя, но вижу сильный ветер, поэтому, блин, ветрозащиты на телефоне, извиняйте, нема. Сейчас выключу тебя. Поэтому будем шуметь. Да, блин, дождь пошел все-таки. Вот засранец такой, а. Вот ему надо было, когда я только вышел, пойти, да? Было ж до этого все нормально. Ветер усилился, достаточно сильный ветер, я вам скажу. Не, ребят, я пойду за зонтиком. Пойду, потому что дождь там конкретный, судя по всему, я не знаю. Схожу лучше. Лучше как бы перебдеть, как говорится, чем не добдеть. Буквально нескольких минуток мне не хватило. Все-таки я отключусь. Итак, речка все-таки немножечко поактивнее по сравнению с нашим последним визитом. Как видите, в прошлый раз я вам говорил, что бетонная плита была открыта. Сейчас плита закрыта. Ветер дует, пипец какой сильный. Обратите внимание, в горах там конкретный дождь, тоже ливень идет. Так что с минуты на минуту нас тут всех нафиг посмывает. Шучу, конечно же. Посмывать не посмывает, но ветер очень сильный. Я даже боюсь, что даже этот дождик, зонтик, извините, может не выдержать. Что-то как-то ему тяжело справляться с такой непогодой. Сейчас за строением тут немножечко получше, попроще. Дождь кончился, но зонтик стал неуправляемый. Точнее управляемый, но слишком ветреный. Я прошу прощения сразу за качество съемки. Опять же повторюсь, что снимаю с телефона. Система стабилизации постоянно мне пишет, что слишком темно, слишком темно. Дождь вроде как кончился, но ветер остался. А может и не кончился, может я просто под навес зашел. Море по-прежнему пачкается речной водой. Нет, дождик не закончился. Ветер активно сдувает тучу в нашу сторону. Откуда-то с моря. Я уже не пойду к речке, ой, к морю туда, к устью уж, извините. Я лучше включусь на более ближний режим. Буду сшивать из кусочков. Чуть-чуть приблизил. Море красивое. Грязное, но красивое. Красиво грязное. Смотрите, какие там шикарные волны. Давайте. До беседочки-то я уже дойду. Вот. Дождь есть. Тут дождь есть все-таки. Это просто там под навесом я его не ощущал. Балдеть сюда. Убирали, но не до конца. В общем, вы видите сами. Речка, мне кажется, все-таки потихонечку, но подбирается к этому бару, выедает реку, берега каменные. Со временем, когда смоется окончательно эта коса, движение, мне кажется, ускорится. В той стороне, обратите внимание, ну все, практически все небо укутано, как будто бы оно в тумане такое, не туман, я не знаю, но это все дождь идет.
это все дождь. С функцией зимнего пляжа пляж Багратион пока не справляется. Видите, кинотеатр там уже зажужжал немножечко на ветру. Место красивое, немножечко страшно, волны классные, но, блин, я не хочу туда идти, сейчас промок уже и так немножечко. Вон, смотрите. Там такая нехилая волна, если честно, что я все-таки, наверное, схожу. Какие прям каскад, смотрите. Шикарно, красивые волны. Очень красивая композиция из 3 волн. Обратите внимание, что выкинуло море, какой накидала она мусор. Бутылки, тапочки. Ну, преимущественно, опять же, мы наблюдаем, что преимущественно мусор природного происхождения, хотя есть, конечно, тут всякие вот крышки от аптечек, бутылки, все такое. Прям такая кривая мусора образовалась на пляже Багратион. Но его гораздо меньше. Есть один туфля. Чей туфля, я не знаю. Красивые волны. Шторм усиливается. Дождь усиливается. Штаны мокреют. Дождь-то косой, он, блин, камеру-то и бошку-то свою я спрятал. А со штанами все сложнее. Вот такой вот пляж Багратион, ребятки. Вот такой вот мусор. Видим, что выкинуло море все. К счастью, мусора гораздо меньше. Все, я все-таки потопал к своему автомобилю. Я прошу прощения, если вдруг все-то тут так шатается слегка. Тут еще волк какой-то кость живет. Фиг его знает, как он меня расценит. Ну, да их тут несколько волков. Он тоже, но они мясо едят. Я не знаю, откуда у них такие кости с мясом. 3 волка. Ну, кто-то, видимо, принес. Все. Убегаем. Дождь и ветер, сами понимаете, сочетание не очень хорошее, не очень приятное для прогулок. Если просто дождь, то это полбеды, если ты еще в сапогах. Если же вот как сейчас, то не очень. Так, зонтик хороший, но ощущать себя Мэри Поппинс тоже не хочется. Унесет нафиг. Держать надо зонт хорошо. Ого. Еще один собак. Все, ребят, ноги мокрые, штаны мокрые, все мокрое. Все трясется, извините за качество. Побежал выкладывать.